победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот день победы. Порохом в правах, это радость мир, с виною на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Добрый день, уважаемые гости! 9 мая – День Великой Победы, один из главных праздников нашей страны. Всеми любимый, самый трагичный и скорбный, самый трогательный, прекрасный и светлый. День Победы – это день, символ гордости за тех, кто отстоял свободу и независимость нашей страны. Символ решимости, воли советского народа, символ достоинства России. 9 мая 1945 года. Все дальше и дальше теперь от нас эта дата. Но мы помним, какой ценой досталась нашим дедам эта великая победа. Услышав о военных фразу и повернувшись вдруг ко мне, бывает спрашивают сразу, а это о какой войне? О той войне ужасной, салой, о бесконечной той войне, где смерть ходила вслед за славой, где год за 10 был вполне. О той отечественной страшной, где жизнь была ценной пустяк. Мужчины погибали наши, иногда запросто так. Потом, конечно, были войны, но всех их не сравнишь с одной. Так будьте памяти достойны, оплаченной такой ценой. И если говорят победа, то никогда не забывай про ту войну, про кровь прадеда, про самый долгожданный май. На рассвете 22 июня 1941 года тысячи фашистских орудий открыли огонь по нашим заставам, железным дорогам, городам. Началась война. Тяжелый грохот обрушился на землю. Вмиг погас свет. Вздрогнули стены. «Война!» — крикнул кто-то. Это было 22 июня в 4 часа 15 минут утра по московскому времени. Говорит Москва. Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Великая
Великая Отечественная война была тяжелым испытанием для всей страны. Война – это тонны бомб и снарядов, падающих на мирных жителей. В первый день весны им было по 17-20 лет. Каждый из 100 ребят этого возраста, ушедших на фронт, 97 не вернулись назад. 97 из 100. Вот она война. Велики подвиги тех, кому пришлось принять первый удар врага. На стене Брестской крепости солдат написал кровью: «Я умираю, но не сдаюсь. Прощай, Родина!» Стало тепло под шинелью, как я скучаю по дому, по родным. Война и дети – несовместимые понятия, но во время войны нечеловеческие тяготы и лишения наравне со взрослыми переносили и дети. До войны это были самые обыкновенные мальчишки и девчонки. Учились, помогали старшим. Их знали только родные, одноклассники и друзья. Но пришел час, и они показали, каким огромным может стать юное сердце, когда в нем разгорается священная любовь к родине и ненависть к ее врагам. Их повзрослевшее детство наполнено тяжелыми испытаниями, и это не должно повториться. Их в мире нет, их в жизни нет, для них не ставят обелисков. Коротких детских жизней след исчез в концлагерях фашистских.
исчез в пожарищах войны, подвой бомбежки на рассвете. За что судьбой обвинены и отданы могиле дети? За то, что как-то заглянул кусочек солнца в их оконце? За то, что руки протянул ребенок сквозь решетку к солнцу? За то, что их любви на всех хватило в лагерных бараках? За то, что звонкий громкий смех звучал наперекор собакам? Я вижу детские глаза, они заглядывают в душу. Глаза детей, сожженных в дым, из них никто виновным не был. Они кричат: Мы жить хотим, хотим мы солнца, ветра, неба, не надо крови, боли, мук. И снова что-то молят губы. Но вот из материнских рук детей выхватывают грубо. И снова воздух режет крик ребенка. Жить хочу я, баба, и дом горит, и лес горит, бомбы рвутся в Дагестане. И снова детские глаза, ты перед ними не прохожий. Таким глазам соврать нельзя, они на крик души похожи. Не надо, люди, хватит вой, бомбежек, смерти и пожаришь, пусть замолчат сирены вой, и солнце луч блестит на шарах, пусть мы погибнем, но другим пусть светят солнце глаз любимых. Мы памятников не хотим, таких как страшно Хиросиме, пусть бросят ноги матерям фашистов, флаги и расистов. И лучше памятником нам пусть будет солнце в небе чисто. Отчаянный гром ленинградский гремит метроном, немощный гремит метроном. Дети войны набивались в теплушки открытые, дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба на белом снегу. Вихрем огненным черным вороном налетела нежданная беда. Во все стороны снизу нас разлучит навсегда. Дети войны в городках, в деревеньках бревенчатых, дети войны нас баюкали русские женщины, удовольствовались и от тысячи дней руки добрых чужих матерей, руки добрых чужих матерей. Сосила глаза ночь кромешная, падал пепел опять и опять. Но спасение и надеждою нам была только Родина мать. Я недавно смотрела старый фильм о войне и не знаю, у кого мне спросить, почему наши люди и в нашей стране
столько горя пришлось пережить. Почему сыновья не вернулись домой? Столько жен потеряли мужей. Отчего красной девичьи ранней весной шли гулять без любимых парней? Дети детства узнали в руинах домов. И память эту вовек не убить. Лебеда, их еда, и землянка, их кровь. И мечта до победы дожить. Я смотрю старый фильм, и мечтается мне, чтобы не было войн и смертей, чтобы мама страны не пришлось хранить вечно юных своих сыновей. Стало знаменитым, по всей планете весть прошла. Фашисты подлые разбиты, советской армии хвала. Приказ Верховного Главнокомандующего по войскам Красной Армии и Военно-Морскому флоту. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского Верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершилась. Они не сдались, победили, мы их подвиг не забыли. Герои пролетые нас, мы вспоминаем их сейчас. И этот яркий день победы мы говорим спасибо победе!
победы, лица светятся от счастья и цветы в всех руках. События Великой Отечественной войны не должны изгладиться в нашей памяти, сколько бы ни сменилось поколений после ее окончания. Все меньше остается в живых тех, кто сражался за нашу Родину. Просим всех встать, склоним головы перед величием подвига советского солдата. Почтим память великих героев минутой молчания. Гадали. Поздравляем с Днем Победы, Родину большую, славно нашу ветерану и страну родную. Всем желаем мирная, радости и счастья. Пусть не будет больше вас, все потянем ненастья. Всем желаем мирная, радости и счастья. Пусть не будет больше вам, слез потери Настя. Спасибо всем, кто жизнь отдал за рысь родную и за свободу, кто страх забыл и воевал, служа любимому народу. Хоть еще мы и малый садик посещаем, главный праздник всей страны мы отлично знаем. День Победы от войны, что освобождением, быть воином навек, наше уважение. Веет флаги на югу, поставляют весну, сколько как над головой, шишики зимы покой. День Победы, светлый праздник, я ему так рад, потому что вместе с дедом еду на парад. Что ты сам закрываю, взрослые внуки.
оценила мужество и подвиг своих сыновей и дочерей. Более 12 миллионов из них награждены орденами и медалями, а 11 603 воина удостоены высокого звания Героя Советского Союза. 11 городов нашей Родины стали городами-героями. Май 1945 года. Победа. И что может быть проще, сильнее, человечнее этого слова? Победа. Она пришла. Победа. Народ ждал ее 4 года. 4 долгих года. 1418 дней. Спасибо ветеранам. Мы обязаны вам жизнью. Вам всем, кто вынес ту войну, в тылу или на полях сражений, принес победную весну, поклон и память поколений. Вам, ветераны яростных сражений, чья молодость закалена в бою, приносим мы любовь и уважение, и светлую признательность свою. Мы помним вас, герои поименно, и гордо ветеранами зовем. Сегодня в этот праздник светлый мы поздравляем всю страну и не забудем про бессмертный партизанскую войну. Моей крови кровь героев павших, моих обид воспоминанием ставших. Их воин путь во имя наших судеб. Давайте помнить, люди, святой их подвиг будет. Вы памятью хранимы, останетесь живыми, пройдет через века, пора бессмертного полка. Вы памятью хранимы, останетесь живыми, пройдет через века, парад победы бессмертного полка. Мы защитим мир, добытый кровью. Мы сохраним вас в памяти с любовью. Бегом встаем на черно-белом фото. Достойна эта рота, жизнь в памяти народа. Вы памятью хранимы, останетесь живыми, пройдет через века, пора бессмертного полка. Вы памятью хранимы, останетесь живыми, пройдет через века, парад победы бессмертного И помним, мы гордимся! Пусть 9 мая навсегда останется самым большим и светлым праздником, отменить который не позволено никому, даже времени. С праздником Великой Победы! Но сегодня, к сожалению, спустя 77 лет после победоносной той весны, наш народ, наша страна вновь встретилась с проклятыми нацистами на Украине. Наши ребята, наши сыновья, отцы, братья мужественно сражаются на Украине, защищая нашу страну, нашу свободу и нашу честь. Ребята, родные, держитесь, мы с вами, и пусть вас Всевышний и ангел хранит. Фашизм не пройдет, и победа за нами, а павших героев запомнит гранит. Мы всех будем помнить, но лучше живите, пожалуйста. Пусть мимо пуля летит,
А подлую в Киеве власть не щадите. Не зря она, встретившись с вами, дрожит. Пусть мысли всех добрых людей оберегом, защитным для каждого будут сейчас. Стихами, концертами, автопробегом поддержим в России сегодня мы вас. Я русский, татарин, лезгин, осетин и все, кто не назван, встаем как один. Все вместе Россия, все вместе мы наши. Одно у нас знамя, один у нас гимн. Чем выше давление, тем крепче бетон. И если опасность державе грозит, становится Родина, как монолит. В горниле победы сегодня, как сталь, опять закаляется Родина сталь. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. Победы пламя поднимает России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя поднимает России знамя. Пусть время нас бурным потоком несет, за нами Россия, за нами народ. Традиции святы и тысячи лет, продолжится летопись наших побед. А если врагов налетит воронье, и снова Отечество встретит мое. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя поднимает России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя поднимает России знамя. Вперед, Россия! Вперед, Россия! Вперед, Россия! Вперед, Россия! В этом слове источник силы вдохновляет. Вперед, Россия! Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя поднимает России знамя. Немало праздников у нас, хороших праздников немало, но повторяю каждый раз, что этот день всему начало, что без него, что без него и счастья мира мир не ведал, и не было бы ничего, когда бы не было победы. Победа, победа расцветает высь, салюты, салюты над отчизной. Победа, победа это значит жизнь, цена победы, жизни, жизни.
этом забывать никто не вправе, и пока солнце встает над миром, верю в то, что память в сердце остается. И 60, и 1000 раз потомки повторят, как деды. Немало праздников у нас, но самый главный День Победы. Победа, победа расцветает в их салют.